Доброго дня, ВодыВТ дивитесь телеканал ⁇ Социальная Краина ⁇ а також Черноморскую телерадиокомпанию. У студии Костянтин Крупский, и сегодня будем говорить и про волонтерскую деятельность. А волонтерством занимается Наталья Юсупова, она сегодня у нас в гостях. А волонтерством плотно занимается последние, наверное, полгода, а все начиналось так вот где-то с Майдана. Да, примерно так. Добрый день. Добрый день, да, это начиналось примерно с Майдана, но тогда это было гораздо меньше. Моя деятельность происходила я лишь... Разводила лекарства на своей машине по больнице, там носила сигареты ребятам, выходила на Вечи. Вот так вот, там, <сёк> на субботник убирали там, с подругами. Лед там. <сёк> да, когда-то даже баррикады укрепляли. А, ну, вот. Не скажешь, что вы действительно своими руками брали там и укрепляли баррикады. Внешность, как говорится, обманчива. И, допустим, наши телезрители, ну, они могут, допустим, если э, вспомнят о вас там год назад, то вы больше вот как бы относились какой-то там к миру светской жизни, да, и к миру как бы вот больше шоу-бизнеса. -шоу а тут вот в в волонтерство. Почему именно волонтерство? И вы считаете, что вот ваша помощь она необходима сейчас в стране? Я думаю, что любая помощь необходима стране. Если каждый человек сделает что-то из себя, хотя бы один хороший поступок, это уже, знаете, будет как э, океан. Uh -huh. А что касается моего участия в шоу-бизнесе, это была лишь моя программа, богатые тоже плачут. Это весь шоу-бизнес, в котором я участвовал, это уже почти, наверное, года два с половиной прошло. Uh -huh. Ну, в общем, ну, такие телевизионные программы происходили, ничего такого я не пела, не танцевала. А сейчас многие, ну, как вот известные люди, они заняты волонтерством. И, ну, есть, естественно, злые языки, которые говорят, а, ну, конечно, там вы там пиаритесь, на раненых вы там пиаритесь, я не знаю, там на сборе там денег на тепловизоры вы пиаритесь и так далее, и так далее. И уже даже сами люди известные, они даже шутят по этому поводу. Вот, допустим, там последний пост Сергея Притулы, который собрал не один, наверное, десяток тысяч гривен, он говорит, ну что, приехал во Львов и вся, сейчас пиарюсь на детском доме. Ну, Притула сейчас вот. написала, написала это несколько месяцев назад, когда меня жестко троллили, когда я 5 июня пришла в госпиталь, это первый мой был приход, угу. и э, где-то месяц меня троллили все и постоянно, что вот она выкладывает снимки, она пиарится. Мои снимки не были просто, я их выложила, это был конкретный сбор помощи для ребят. Вот. И я каждый раз писала, вот приехала в госпиталь, попиарилась там 10 часов, и как раз... После пиара отлично себя чувствую. На самом деле, вы знаете, я уже вообще не обращаю, кто что говорит. Я вам серьезно говорю. Я столько вижу боли и горя, и беды, что, я не знаю, но то, что кто-то говорит, для меня вообще не имеет никакого значения. Для меня важно то, что я делаю. Вот это важно. И если это кому-то приносит пользу, если чья-то мама Какого-то бойца сказала мне спасибо, если боец мне звонит и благодарит, для меня это самая большая награда. А то, что люди говорят, разве это может повлиять как-то на мою жизнь? Ну, думаю, что… Ну, наверное, в негативном, то есть вы можете просто там обижаться, там, mm -mm. говорить, что люди вас не понимают, там, или там не принимают. Знаете, я вообще религиозный человек, я не обижаюсь на людей. Я считаю, что то, что человек говорит, он как бы в себе это и оставляет. Я не обижаюсь, очень давно я могу там обидеться на свою маму или на сына, это чисто семейные отношения, а так я на людей не обижаюсь, я всегда им желаю всего хорошего. Как говорят, то, что пожелаешь, то и сам получишь. Uh -huh. а, а посты, которые вот есть ну, в, на вашей страни страничке, допустим, в Фейсбуке, а, их же не видят ни мамы, получается, ребят этих раненых, ни сами раненые, потому что они, в принципе, -то, находятся в госпитале. Не понимаете, когда я пришла в госпиталь, я говорю, я тут только в Фейсбуке, у меня ВКонтакте нет, тем более uh -huh. это российская вот ну, да. сеть. И я говорю, туда принципиально даже не захожу. И я, я по-моему приучила и многие ребята у меня в друзьях и они постоянно читают мало того они постоянно говорят ну ты пиши мы любим тебя читать они участвуют в комментариях вот и живут тоже жизнью не только госпитальной знаете у них там постоянные перевязки операции постоянные боли им нужно немножко как-то отвлекаться да и они хочут, хотят тоже участвовать будучи даже в госпитале в какой-то жизни страны то что они и делают в общем то даже вот собираешь им деньги они берут и покупают своим друзьям э, с передовой что-либо необходимое Сейчас вот после, из, одни из ваших последних статей это о том, что э, вы там 2-3 месяца, получается, были вместе с бойцом, который был в госпитале. А сейчас вы их провожаете и они возвращаются на фронт, или все-таки они возвращаются домой? Нет, они возвращаются домой, потому что те, которые лежат, допустим, от двух до 5 месяцев, это очень тяжелые случаи. Угу. Я думаю, что они не сумеют вернуться на фронт, хотя они все хотят, все хотят. Ну, вы понимаете, там это настолько тяжелых э, ранений, если взять, допустим, ампутацию, да, или, или там э, простреленные, раздробленные кости, то ребята не смогут вернуться. Но, знаете, так привыкаешь, когда видишь каждый день, да, и относишься к ним как, как к сыну, как к брату, там уже привыкаешь, и тяжело. Вот они сегодня уехали, я целый день грущу, и даже, не знаю, наверное, сегодня в госпиталь не поеду первый раз за несколько месяцев потому что вот они сегодня групп, групп, там, группой уехали. А если вот представить себе, что вот у тех ребят, которым вы помогаете, вот не было бы рядом Натальи Юсуповой, им бы было бы гораздо тяжелее, чем вот с вами за эти там 4 или 5 месяцев? Вы знаете, я так о себе, я никогда себя не могу, я не могу себя хвалить, я достаточно в этом скромный человек, и это надо у них спрашивать, но я думаю, что... Ничего бы не случилось, потому что очень много других волонтеров, которые много помогают. Просто их имена неизвестны, они не публичные люди, но это большое количество девушек и, и женщин, и парней, которые выкладывают, вкладывают свою душу в это. В эту помощь. Mm -hmm. Это, я не считаю, это работает. Хорошо. А пусть не Наталья Супа, а пусть вообще волонтеры. Мы даже готовим там итоговую программу о таком явлении вот за год, как волонтерство, которое, по сути, вот, ну, возникло на 100% в нашей стране. Там добровольцы. Если бы не было волонтеров, мы бы смогли вообще вот выдерживать вот это военное положение в нашей стране? Нет, мы не смогли, потому что волонтеры ⁇ это народ. Волонтерам помогают другие люди, да, другим mm -hmm. людям еще их друзья. Там близкие, родные. И если бы не народ Украины, я думаю, что должно, давно бы уже были под гнетом российских захватчиков, и все было бы гораздо плачевнее, чем сейчас. Хотя погибло очень много людей, но я считаю, что уверена в том, что они не зря погибли. Я не знаю, так на... кощунственно говорить, но они все-таки погибли за свободу, за свою родину, это был их выбор. А волонтерская работа, вы говорите, что вы в госпитале там, по 10 часов в день. Ну, бываете. Остается время еще там, для себя, для семьи? Э, и в конце концов волонтер... Э... Не остается. Нет. Нет, нет вообще времени. Я забросила спортзал, я не хожу там ни на массажи, ни, ни, ни на вечеринки. Вот я за последние две недели только поняла, что мне надо куда-то выйти, потому что у меня уже и давление поднималось, и голова болела. И я плохо спала, и я, мне, моя подруга сказала психолог, тебе нужно немножко отвлекаться. Потому что, знаете, очень мало волонтеров стало, сократилось, очень много проблем у людей появилось, особенно финансовых. И меньше стали помогать, и я понимаю, что все равно я не могу это бросить, потому что кому-то нужно это делать. А что касается я вам еще хотела добавить насчет там обиды, не обиды, я немножко неправильно сказала, потому что первое время я, я не обижалась, но мне это было так больно, потому что я знаю, что я это действительно было у меня там от души, и меня возмущает больше всего это, знаете, когда люди очень риски, могут легко обозвать или оскорбить. Вот это не то, что обижает. Я не понимаю, почему люди могут себе это позволять в такой тяжелый момент для страны. По поводу ваших советов, вашего психолога, я так понимаю, что психологическая помощь нужна не только бойцам, кстати, она там ведется, вот в госпиталях. Действительно ли есть психологи, которые работают, говорят, поддерживают, конечно есть и, и знают, да, как это делать правильно. Есть, конечно, профессиональный психолог, который приходит, помогает ребятам. Больше всего ребята нуждаются в поддержке, в заботе, такой, знаете, человеческой, непрофессиональной. Это больше всего помогает ну и я так понимаю что э, психологическая помощь нужна непосредственно и волонтерам которые просто э, устают на своей работе Вы знаете мне даже не психологическая потому что я столько позитива от ребят получаю что я никогда не получаю допустим это там когда выходишь да на какое-то светское мероприятие туда приходишь наоборот тебя голова болит поэтому я это не очень люблю а когда приходишь к ребятам знаете они э, простые э, Люди, и от него, и тем более мужчины, у них меньше всегда негатива, чем от женщин. И много очень позитива. Устаешь немножко, все-таки за день нужно и накормить, и принести одежду, и разнести по палатам. И тебе приносят люди что-то. Тебе нужно все это кого-то встретить, кого-то повести познакомить познакомить. Вот так, ну, угу. это, короче, такой день загруженный. А дальше вы э, планируете им помогать или там помогаете сейчас там протезирование, восстановление, там реабилитация, ну и, и так Знаете, далее. Знаете, вчера вот была на, в комитете в, в Верховной Рады и выдвинула свое предложение, что Реабилитации нет для ребят, им нужен реабилитационный центр. Он был раньше в Крыму, а сейчас этого нет. И ребята просто уезжают домой. Если вот мы отправляем их в санаторий, то вот я собираю деньги и плачу наличие. Ну, uh -huh. То есть солдат платит своего кармана. Никакой государственной поддержки на реабилитацию совершенно нет. Зарабатывают ребята мали, мало. Контрактники, у них там зарплата от 2 до 3 тысяч. Вы понимаете, что в наше время с такими ценами не проживешь на эти деньги даже в селе. Поэтому я стараюсь каждый месяц каким своим там ребятам помочь 3, 5, 7, там 8 тысяч какие-то деньги разослать. Как думаете, если вот вот эта вот непонятная ситуация, полувоенная и необъявленная война будет продолжаться еще вот там год-два, хватит ли силу волонтеров и средств вообще у страны для того, чтобы поддерживать армию добровольцев, помогать раненым? такой сложный вопрос, знаете вообще то, что делают, допустим, некоторые члены правительства и там э, парламентарии, это кроме нецензурных слов ничего а по-другому сказать невозможно. И мне кажется, нужно перестать делить портфели и заботиться только о себе, заняться на, наконец-то народом и государством. Это мое убеждение, очень серьезное. Um... Вы очень резко в своих постах высказываетесь по поводу российских артистов угу. а, и России вообще. Не российских, а наших артистов, которые ездят в Россию. А, наших артистов. То есть вы считаете, ну, то есть это недопустимо? Нет, абсолютно. Вы точно так же, там, допустим, против российских продуктов, вы поддерживали акцию чтобы их там в супермаркетах там выделяли какой-то маркировкой специальной, чтобы их бойкотировать. Я это не поддерживал, но не покупаю российские продукты принципиально тоже. Хватает ли э, современной девушке средств для поддержания красоты украинского производителя? Это мне, это я вообще на все это давно не обращаю внимания. У меня там есть крем. Mm. Это было когда-то уже, по-моему, как в прошлой жизни. Я никогда не, не хожу к косметологу особо, не зацикливаюсь на, на этом. Главное, чтобы у тебя там ухоженные были волосы. И, там, ты ухоженная, чистая одежда, и этого достаточно, наверное. По поводу помощи. Вот каким образом собираются вообще средства? Вы у себя на страничке в Фейсбуке выкладываете там номер, допустим, счета, говорите там, кто боец, кому нужно помочь, и так делает большинство. И... Вы знаете, у меня извините, что я вас все время перебиваю. Вот развилось такое количество нереальных фондов и организаций. И я знаю многих бойцов, особенно ампутантов. Я не понимаю, фонды им вообще помогают или нет. Потому что вот я, допустим, там, ребятам первое время, когда, знаете, только вот эти серьезные боевые действия начали, то я и ребятам до миллиона могла собрать да, со своей страницы. И потом начали открываться фонды, организации. Я смотрю, они что-то собирают, выкладывают счета. Но я никогда не слышала, чтобы в нам в госпитале какой-то фонд конкретно помог бойцу. Не понимаю, что вообще как это... Мы говорим происходит. о военном госпитале. Да. То есть э, вот э, нет никакой помощи, ни от каких фондов вы говорите? Я об этом не знаю, чтобы вот мне боец сказал. Вот э, они, допустим, э, делают... Э, протезы за счет государства. Но там очень много всяких дополнений, можно где-то доплатить что-то где-то, потому что протез не навсегда, его через год надо менять, потом еще через четыре. Поэтому ребятам нужны средства, и чтобы жить, потому что они не выйдут да, на работу. Я не знаю, фонды вообще кому-то когда-то что-то оплатили, в основном они собирают средства. Я, допустим, если собирала отдельную карту себе сделала, я выкладываю, сколько пришло на карту, сколько потрачено и сколько осталось и я это выкладываю в фейсбуке пожалуйста с печатями из банка все вот угу. выкладываю я вот за два месяца собрала миллион почти 200 гривен ребятам на протезы на там на реабилитацию а сейчас ну во всяком случае там по сообщениям не собрала а я ему перечислила угу. а сейчас во всяком случае там вот по сообщениям с, с фронта можно так сказать а... Количество боевых действий активно таких снизилось. И количество раненых тоже в госпиталях снизилось. Это вот ощущается, вот вы как человек, который бывает там каждый день. Да, конечно, меньше стало убитых, слава богу, и раненых меньше, но война продолжается, к сожалению. И вот там на днях пришли ребята, и они привезли ребята, они в реанимацию находятся в тяжелом состоянии. Если а... еще проходят повторные операции, ребята же, им нужно где-то по 20, по 30, по 40 операций. И это постоянно там выписывают, если домой на две недели, на месяц, он они приезжают, опять проходят, опять им делают операции. И немножко о радостных событиях. Мы видели фотографию у вас на страничке, где вы в числе приглашенных на свадьбу бойца, который или раненый был, или вот... А в... вот это вот, да? Вот да. это, это Эди... вы сами это... организовывали все? Это не я организовывала, это Эдик и Таня. Вот он был тяжело ранен, очень долго лежал в реанимации uh -huh. э, в ДВшник. И там было несколько свадеб. Вот одна из свадеб, я только на одной присутствовала, потому что я знаю ребят. И Танечка, она старше Эдика, но она его выходила, просто, она просто выходила. Сейчас он нормально себя чувствует, слава богу. Но думали, что он не выживет. Не дайте, даже одного процента не давали. И слава богу, он живой и здоровый. вы все время находитесь в военном госпитале, или вы также выезжаете, допустим, с волонтерами в зону АТО и видите, что происходит там на передовой, привозите Нет, там? Нет, в зону АТО я не выезжаю. Я вот в РП не была в другом госпитале, потому что со своим сыном ездила в госпиталь МВД. Угу. Вот эти вот, вот там вот была. Я считаю, что лучше что-то заниматься чем-то одним, чем вот и там, и там, и там. Но у меня так, к сожалению, не получается. У меня все мои силы сконцентрированы в одном месте. <связывается> <связывается> а, вопрос некорректный, я сразу, наверное, приду. Да, приду... Я привыкла, ради Бога. Да. А, вы писали в Фейсбуке о том, что ваш сын учится, по-моему, в британском колледже, а, что там по а, последним аттестациями, если я правильно подбираю это слово, он занял там какой-то такой хороший балл. Он не занял место, он в своей категории стал лучшим учеником за первое полугодие в экономике и истории. И в то же время мы стараемся как-то, что вроде бы и в Украине есть там учебные заведения. Но вы понимаете, да? К чему вы говорите-то? Насколько вы это патриотично, что... Ну, там, сын, допустим, учится и получает европейское образование, угу. явно там и останется. А почему? Ну, мне, мне так кажется. Нет, З... он очень. Он, во-первых, хочет стать политиком, и он мне, он еще, будучи меньше, намного, говорит, я поеду, научусь как надо, а как не надо, говорит, я научусь уже потом в Украине. Угу. Я считаю, что там, кстати, очень много ребят учатся с ним в колледже украинские, у них там флаги Украины в форме Украины, они только играют, дерутся с россиянами, короче, по полной. И они молодцы, знаете, если раньше у них не было такого патриотизма, тут за этот год, говорит, он говорит, я для себя, в общем, поменял свое мировоззрение абсолютно, и я, говорит, Обязательно вернусь в Украину, хочу с другими ребятами, говорит, наводить немного другой порядок в этой стране, потому что, ну как учиться, ну что учиться, если все практически вузы работают на то, чтобы преподаватели брали деньги за экзамен, ну, ну вот как можно это учить, если никто ничего не учит. Но ну, есть, конечно, талантливые ребята, поверьте, много ребят с Украины едут и учатся и в Польше, и в Чехословакии, и в Британии, и в других странах, только потому что они хотят получить нормальное образование и зарабатывать нормальные деньги, честно, без воровства. А, я говорю. А вы знаете, как приятно, когда представитель Украины становится, да, вот лучшим учеником в британском колледже, там где ученики со всех стран мира в экономике и в истории. Это, это безусловно приятно, особенно для матери или там или для меня, для отца, у которого дочь, да, тоже там после окончания школы там mm -hmm. может поступить. Но мне кажется, что шансов вернуться с каждым годом, наверное, все меньше и меньше. Это я по своим друзьям, которые после учебы все-таки здесь и не найдя работу здесь, уехали за границу, устроились там сначала какими-то Разно черно рабочими, а потом уже доросли там и до каких-то бригадиров и так далее. И я не видел еще пока ни одного, кто бы сказал, не ну знаешь, надо возвращаться в страну. Знаете, для и, меня из это вообще Италии... парадокс, потому что он так любит сюда приезжать, и у него друзья стали одноклассники здесь. Они учатся в Шевченко, они постоянно встречаются, постоянно дискутируют, постоянно что-то они вот обсуждают и так далее. Я думаю, это обмен опытом, и ребята, конечно, тоже бы хотели поехать туда и посмотреть, потому что у некоторых сейчас будет два месяца каникулы, к сожалению, из-за отопления или каких-то проблем других. И они едут в Америку работать официантами, кстати, ребята. И нет, он все время говорит: я никуда не поеду ни на каникулы, никуда я буду только в Киеве. Он обожает в Киев. И... Ну, знаете, у каждого свое, так вот ему нравится здесь. А когда сын приезжает, вы как-то ну, привлекаете его к своей волонтерской деятельности? Да, он два месяца был на каникулах летом, он постоянно мне помогал, он отвозил ребят на концерты, разносил. У него вот есть друг Петр Родин, у него отец в батальоне Донбасс, сейчас 4 месяца уже в в, в плену. И вот он с Петей, они разносили мне, помогали продукты там, соки, одежду, постоянно приходили. Он со мной ездит в центр для деток с синдромом Дауна, и вот сейчас вот... У него просто еще домашнее задание, ему нужно сдавать тесты, и он это делает, но он все равно ребят знает. Угу. А расскажите, пожалуйста, вот про э, помощь деткам ну, детки, с синдромом да. Дауна. В чем она заключается? Ну, с вашей стороны. Знаете, сейчас расскажу, потом все будут говорить, что ну, а тут, тут все видно. Я познакомилась с этим центром года-три назад, вот директор Юра, uh -huh. замечательные люди. Я вам хочу сказать, что я когда смотрю на вот воспитательность, там молодые девушки работают, думаю, понимаю, боже, насколько в Украине э, люди есть хорошие. Вы понимаете, у них там заработная плата мизерная, и они приходят и так любят этих детей. Дети потрясающие, дети солнца. Некоторые, я зашла когда-то в самолет, летели, представляете, канадцы установили на детей с синдромом Дауна пять человек семья у них своих трое один из них тоже с синдромом uh -huh. И я когда начала брать на руки этих детей, наши люди все были перепуганы. Один говорит, вы их не боитесь? Я говорю, нет, представляете? Замечательные дети. Я стараюсь посещать, там иногда покупаю картину, чтобы свой материальный вклад внести. И вот 29 числа будет утренник, и я опять еду их поздравлять с сыном. Здорово. Да. А в госпиталях... Что самое отвратительное, что вот даже этот центр государство платит несколько тысяч гривен за аренду помещения. Ну, мы знаем, ну, как бы вот ситуация, Ой. она а, странная, и дальше разговоров вот, и возмущений это просто никуда дальше не идет. Ну вот мы вот поговорим. Ну вот да, вот но нету военных формы. Ну и все. И даже если они туда в Министерство обороны ввели волонтера, который стал советником президента, все равно ничего не меняется. Ну, то есть такое впечатление, что вот этот какой-то вот. Черный ящик такой в обороны, вот сколько ты туда не бросай ничего. Знаете, Оно я вчера посидела в комитете и поняла, что кроме бла-бла-бла-бла-бла, Особенно ничего не будет. Я говорю: послушайте, я конкретный вам вопрос задаю. Вы мне конкретно скажите: я не люблю, я не слушаю эти все политические шоу, потому что там идет болтовня. Вы можете это все закрыть, есть конкретный вопрос, вы его решите, и все. Не надо, вот люди вам задали вопрос, вы ему ответите в течение там, двух минут. Не надо, как Яценюк, час рассказывать. У всех лапша на ушах, извините. Всем нравится, как он красиво, правильно говорит. Ничего не происходит в стране. Я даже думаю, что вот наряду вот с запретом на трансляцию российских телеканалов, можно было бы действительно почистить некоторые политические ток-шоу и на наших телеканалах. Обязательно, потому что идет просто болтовня, люди сидят, слушают, людям многим нравится. В стране ничего абсолютно не происходит. Я вам скажу, что наши герои, там, раненые, они знаете, очень сильно переживает из-за того, что происходит, потому что много их друзей погибло, там сотни ребят положили свою жизнь, и, к сожалению, ничего в этой жизни не меняется. Генералы, предатели многие сливают свою, там, своих же, свой же народ, и посмотрите, то, что в стране происходит, то, что с ценами. Я говорю, что у меня... Даже моя собака Джек Рассел, я за нее, наверное, скоро буду платить налог, потому что она не дворняга, да? Потому что за машину дорогую придется платить, за квартиру дороже придется платить. А то, что, допустим, у меня родить э, папа кандидат ну, получает 1700 гривен, мама 1200 гривен, э, на мне там родственники, которые тоже там под 70 лет. Этого, этого же никого не интересует, что пенсия маленькая, что ты тащишь на себе и семью, и ребенка и так далее. А я с собакой просто немножко не уловил. Ну вот они на все то, что дороже, Обычного нужно доплачивать. Uh -huh. А лаборатория тоже дорогая, порода собак? Нет, Джек Рассел маленькая. Не-не, она... у меня просто лаборатор, я тоже. Ну, бы, конечно. Да, вот тоже это а, дороже, чем Джек Рассел, я так понимаю. Это дороже, чем дворняга, uh -huh. понимаете? Поэтому, наверное, я шучу, говорю, будет. Редакторы раз заинтересовались про котов еще, если вы что-то знаете. Если я пощу фотографии котов, стало быть, у меня кот. Смотрите, так, да. Да, потому что если вы не одеты, допустим, в заруду, вы можете, если вы уже най купили, то вы уже должны, наверное, доплатить будете. Хорошо. И все-таки о приятном моменте нет нету горячей воды сейчас да счет пришел допустим там такой да серьезный нам на и ты говоришь ну у меня же нет горячей воды за что я плачу? Он говорит, а что я могу сделать вот вам счет и о приятном моменте ну, как-то вот и о приятном, и о неприятном. В госпиталях на Новый год все равно остаются раненые Конечно, бойцы. Конечно, да. Вы что-то вот под Новый год такое вот придумали, может быть, уже? Я придумала какой-то банк, нам поставил трехметровую елку, спасибо им большое. Угу. Немножко нарядили. Но мне показалось, что это совсем мало, вообще так пусто. Я написала, я всегда обращаюсь к своим друзьям в Фейсбуке с просьбой помочь. Ребята создали свою, сами создают игрушки, сами их расписывают в народном стиле, представляете? С зубцем, в желто -блоке, нарядили потрясающую елку. Еще, дорогой молодой человек, привез гирлянды. В общем, нарядили, правда, шары кто-то украл, но ну, наш народ, вы знаете, mm -hmm. вот. Потом некоторые из Днепропетровска мне прислали коробки со свитерами. Вчера с Германии одежду тоже немного прислали. Я думаю, что это я это все упакую красиво. Некоторые... У меня еще есть там два таких телефона красивых. Ну, в общем, я еще подсобираю. У меня есть еще несколько дней все это упакуем с бантами, и тех, кто оставит, мы им вручим. А mm -hmm. А, а игрушки, я хотел уточнить, это сами бойцы расписывали? Нет, это вот ребята, молодые ребята, забыла, как у них интернет свой магазин, у них елочные игрушки из пластика, они их полностью расписывают в желто-блокирном цвете, и вручную там дрезубятся, и они нарядили очень красиво. Uh -huh. Спасибо вам большое. Наталья Юсупова была у нас в студии, э, волонтер, который помогает э, раненим бойцам, які знаходяться в воєнному госпіталі в місті Києві да спасібосібо до телеглядачів на телеканалі Соціальна країна а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії. Ми обов'язково ще повернемось.